Все в мире тленно, бессмертны только тьма и свет. Мы одиноки во вселенной на миллион ближайших лет. Даст Бог потомок, в кое лето иные звезды покорит, коль в нас не врежется комета, не раздробит метеорит. Мы одиноки во вселенной, летим, не ведая куда, и освещает путь наш бренный большая желтая звезда. А мы от беспричинной злости друг друга, вывалив в пыли, ведем себя, как будто гости, а не хозяева земли. Мы одиноки во вселенной, но не хотим того понять, что нам дарован шанс бесценный на сохранение мир принять. А мы, как жадные гиены, без остановки вновь и вновь земле перегрызаем вены, из недр высасывая кровь. Трусливо опуская веки или взор уставив в небеса, мы убиваем наши реки и наши легкие леса. Мы увеличиваем рану, планете распоров живот. От нас досталось океану и даже тем, кто в нем живет. Нас ослепляет злая сила, а добрых, к сожалению, нет. У нас накоплено тротила на 10 вот таких планет. Наступит ли финал мгновенный? Дождемся ли страшного суда? Мы одиноки во вселенной. И, вероятно, навсегда.